Друзі, усіх вітаю сервантік на зв'язку. Вас чекає цікавий та динамічний відос. Для багатьох з вас він буде ще й корисний. Я займаюся скупкою та продажем старовинних речей. Всім приємного перегляду. Всім приємного перегляду! Погнали! Друзі, отримав зараз посилочку. Ось такий ящичок. Це в нас військовий невелір. Так, зараз покажу. Тут ще є товарчик цікавий. Ви бачите? Такий прилад. Оптичний прилад 47 рік. 47 рік. Не знаю, наскільки він коректно працює. Купував на удачу. Ага, тут, бачите, є рівень. Ось такий. Рівень. Ага, цікаво. Так. Ну, вращається плавно. Люди, у котрий я його купував, купив, працював він геодезістом. Так, щойно подивився в нього, але нічого я не побачив. Тобто Я не знаю, як їм користуватися. Це такий незвичайний прилад, і тут треба вміти їм користуватися. Так. Ну, його я купив за Напишите в комментариях, як вважаєте за скільки я його купив. Так, також з ним я отримав зараз тут винтажні запальнички. Ось такий комплект. Також трішечки такой оптики. П'ятикратна лупа така. Така вінтажна лупа шостикратна. Так, зараз покажу. Десь тут. Ага. Було. А може дев'ятикратна? Шучу. Шостикратна, звичайно. Хоча... Хотя... Так, ну ось така вінтажна лупа. І також запальнички. Всі запальнички вінтажні і, в принципі, в гарному стані. Ось така червона. Це бензинова. Не бачу я тут нічого ніяких ні ржавчини не ні, ні окіснень ніяких. Так, така теж старенька, теж бензинова. Металева. Бачите, фітільок ще не використовувався в гарному стан колекційний. Так, тут у нас написано Австрія Лауренс. Така важка теж вона бензинова, та усі запальнички на бензині важка, приємно тримати в руці. Так, настольна запальничка. І бачоночок. Теж стан гарний. І такий хедмейт. Це запальничка зроблена з гільзи. З гільзи крупного калібру. Ось такий. Хедмейд цікавий. Так, за цю посилку я сплатив тисячу гривень. Ну, і плюс за мій рахунок було пересилання. Ось таке придбання. Хто колекціонує запальнички, звертайтесь, домовимось. Також кого цікавить. Такі прилади теж звертайтеся. Прилад 47-го року, а це означає, що він колекційний. Може потрібно буде там почистити лінзи, оптику. Але ж хто купує такі прилади, все це може робити. Така закупка, друзі. Нагадую, звертайтесь, у кого є старі речі і ви хочете їх продати, ви можете звернутися до мене. І ми обов'язково домовимось про ціну. Ви можете заздалегідь помоніторити ціни в інтернеті, і вже в розрізі цього ми будемо з вами домовлятися. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую. продал Дон Кихота. Это у нас Касли. Дон Кихот со шпагой. Шпага здесь не оригинальная. Но по размеру очень подошла. По размеру очень даже оригинальная. Вот такая тема. Продал я его на eBay. За 92 доллара плюс 20 доставка продажа также на втором аккаунте eBay продал вот такую ракетку наручные мужские часы ракета продал за 40 долларов плюс 15 доставочка так, заведется нет сейчас посмотрим да вроде пошли А, не на автоподзаводе. Что-то там внутри болтается. Надеюсь, мой мастер все устранит. Посторонние шумы. Такие сейчас продажи. Как бы, если честно, Etsy и eBay не сильно торгуют. Но ключевое здесь то, что торгуют. Да? Могли вообще не торговать. То есть у многих людей и нету ни Etsy, ни eBay у моих коллег. И, конечно, очень важно иметь выход на американский рынок, на европейский рынок. Вот это и дает мне Etsy и eBay. Те вещи, которые здесь, вот такие, допустим, такая ракета, ну, будет стоить ривен 200, это максимум. Вот можно продать за 40 долларов и немножко заработать. Так, друзья, Матуся уже склала сумку на почту, продал вот такой атлас офицера за 800 гривень. Тут куклу попросили порезать на части. Все равно ее будут перетягивать. Подписчица Марина купила духи рижские. Как называется они? рижская. сирень. Ну тут как тут, как бы они не полные. А пахнут. Мама говорит, люди ее время не понимают. <девают> были очень модные вот. был. <'ll you choose them> так, и продал вот такую пару ручек на виолете. <до displays> Такие продажи. Также сейчас подписчику продал набор вот таких марок. Я их недавно только купил и сразу продал. Тут есть некоторые действительно ранние и редкие экземпляры. Покажу вам частично. Чуть-чуть царизма. Царизм. ранний совок тут около 200 марок раннего совка раньше видите были такие альбомы где немножечко прихватывалось ну, вот такую вот штучку наклеечку это раннего образца я так понимаю альбомчик не знаю вот дайте знать интересно ну и таких альбомов так в общей сложности 7 альбомов у меня купили альбомы интересные тут много тоже вот ранних марок европа ранее ну, не буду вас подгружать все равно это уже продано тут и разные народы мира тут арабы африка европа много разные страны мира уже более такие поздние образцы. Вот я вчера только купил эту, Этот комплект И уже продал Так друзья Купил только что вот такую картину Картина с Буштена. Очень красивая В деревянной раме Хорошее состояние вот Такая ривны место ривнин ривны это столица нашего Бурштина. так вот такая красота а вообще друзья я уже несколько дней ездил на вот этом красавце Т4 турбо взял у друга на недельку друзья несколько слов по поводу вот этого транспорта я считаю, что необходимо быть максимально ответственным, когда садишься за руль такого самоката, потому что скорость его достигает 80 километров, он двухскоростной, на вторую скорость я перехожу очень редко, потому что хватает первой, которая достигает скорости, там, по-моему, до 40 километров, ну... На первое я не всегда максимум выжимаю, то есть оно не надо по городу. Удобен этот транспорт тем, что там, где мне приходится объехать полквартала, чтобы добраться из точки А в точку Б, то тут я как бы тропами могу выехать гораздо быстрее добраться до цели, чем на автомобиле. Ну и также э не мешать пешеходам, не мешать. Водителям это очень важно. То есть, когда подъезжаю к пешеходному переходу, к зебре, я обязательно спешиваюсь и прохожу пешком. Это очень важно. Часто я, когда еду на машине, бывают ребята, проскакивают так. Это опасно. Этого делать ни в коем случае нельзя, потому что надо не забывать, что ты тоже участник движения и необходимо все делать по правилам. Пешеходы, кстати, тоже должны ходить по правилам есть даже правила определенные для пешеходов. И плохо, что у нас эти вещи не преподают в школе, а именно их должны преподавать. Что я могу подытожить? Вещь классная, очень удобная, очень экономная. Но когда я вижу за такими самокатами детей, мне, если честно, стремновато. Потому что у ребенка еще не хватает извилин понять всю серьезность. Да? Всю серьезность того, что он может какие травмы получить при падении. И какие травмы может нанести, если он кого-то ему дарит. Ту же бабушку, которая не успеет отскочить по тротуару, когда они летят на козла. Это тоже такая тема. Не знаю, тут и родителям, наверное, надо мозги иметь, чтобы садить ребенка за такой аппарат. Ну, а я как бы радуюсь уже два дня. Кайфую экономии. Да и реально есть наслаждение. Кайф. Продал на eBay шлем. Вот такой зимний. Это у нас зима. Приседать тяжело. Наприседался на одной ноге. Теперь тяжело приседать. Так. Шлем в идеальном состоянии. Продал достаточно дорого. Напишите в комментариях, как вы думаете, за сколько был продан этот. Головний убор. І зараз я покажу, що вдалося продати. Так, це була продажа учора. І сьогодні продали на Еці продала дружина. Ось таку картину. Не можу вспомнити, де ми її купили. Продали на Етці. Я згадала на адресі у Києві. У Києві я на адресі. Так, так, я був на адресі, ти була вдома. Я була так. з тобою. Я її помітила цю картинку. Да? Да, я була з тобою. Аполоній, Диву, а балоні кажесь. А, все, кажу. все у підписника, у підписника Сергія, підписника, все. Так, так, так. так да. Сергій, якщо дивитесь, дякую за так, такий предмет. Досить швидко продався. Для картини це дуже швидко, десь тут три місяці, і вона вже продалася. Ну, щоб ви розуміли, картини продаються дуже-дуже вяло, і це така ніша, дуже конкурентна. Да, Анют? Дуже конкурентна і це реально прям свято, що так швидко продалась. Десь ми в квітні її виставили. Ні, в ні, в травні. Угу. І сьогодні у нас серпень, кінець, і вона продалася. От Анютка пакує от, ось так шолом. І ще продав на своєму магазиніці такий досить незвичний предмет. Це мікрометр. Мікрометр великого розміру, такий в такій формі полумісяця, в гарному стані. Він не використовувався. І тут у нас ну, дуже таку... Велику товщину можна міряти, бачите? Це такий супер точний пристрій, який вимірює товщину. Продав на Віоліті за рекордні 120 доларів. На Віоліті кажу, на ЕСі, да, вибачаю, 120 доларів. 120 там по-менше. 120, так. І плюс налог ще людина сплатила. Ну, Тут от відкрита, бачите? От, щоб я не був от, 120 доларів і людина ще 25 доларів сплатила налого. 145. Людина готова була викласти за цей прилад. Ну, такий прилад купує той, кому треба. Тому що, якщо новий такий купувати, я думаю, він в два, то і в три рази буде дорожче. Наша маленька доця так допомагає, вона хоче вже повноцінно. Приєднатися, так скажемо, вступити в бій, в, в продажі, але бачите, ще не може ходити, але скоро піде. Та скоро час летить дуже швидко і скоро буде допомагати, так? Так, да, моя маленька, так. Да. Бачите, хоче двіжнячити, але поки е, треба по трішечки полежати. Так, лежи, рости, ми будемо пока з матусею працювати і заробляти тобі на кашку гроші. Друзі, обнаружив у своєї собаки боксерські задатки. Вийшли немного побоксировать на площадку. Гляньте, що творить. Что надо бульдогу для полного счастья боксерскую грушу то то гляньте какая морда довольная здрасте мордасте так вот груша и вот так вот мой собака отдыхает ну, как бы он хочет продолжения банкета, да? Тото. -то. хочет... Друзья, только мне кажется, что у него морда похожа на анаконду. То-то. то может, ты не бульдог, а анаконда. А ну, покажи. Похож на анаконду, что скажете? Мне кажется, есть сходство. Друзья, если честно сказать, честно сказать, более безбашенную собаку, что касаемо игр и развлечений, я не видел. Более посвященную. Вот он может играть пока реально уже не начнет блевать или не, не будет у него уже сердечного приступа. Вот если его не остановить, особенно вот это касается мячика, мячик, если он видит все, он не слышит никаких команд, ничего. Все, его, у него отрывает башню, и он рвется, выгибает под себя землю к этому мячику. Вот дети играют где-то, без разницы, футбол, бо, волейбол, баскетбол, все, он видит к ним его надо держать, потому что вырвет, покусает мячик. Ну, вот, вот такой характер. Есть псы вот этой же породы. Вообще они такие абсолютно меланхолично ходят, так посматривают. Но этот просто, я не знаю. У него он настолько азартный, настолько любит играть, что действительно его надо останавливать. Потому что если не остановить, действительно закончится дело плохо. Будет приступ они ж бронхо... бронхоцефалы, если я правильно назвал. У них не остывает воздух и попадает горячий в легкие. То есть и у тех собак, у которых длинные морды, оно успевает как-то остывать этот воздух. У него ж нет, сразу горячий поступает. Это ж искусственно выведенная порода, потому такая тема. И он может перегреться. Вот его процессор может быстро перегреться, особенно если лето, жара. Ну, ему что это не объяснишь, он этого не понимает, он хочет играть. А то, что ему становится плохо, он этого не чувствует. Ну, как-то так. Такая порода, как ребенок, надо следить. За всем надо следить. Да? Вот, а он видит грушу. И он хочет продолжать, видите? Да, то-то. Ты бы такой попрыгал еще, да? Мой хороший. Ну, вообще классно, конечно. Собака лучше породы, друзья, не сыскать. Это компаньон, друг. Вот, вот такой вот паренек у меня.